BLS from the west, I've Los Angeles, trying to find my way back, but the map was made of cannabis. Better hurry up and find another way to handle this. Burned every tree, now there's none to hang my hammock. Также хочу сказать, что мы решили проводить больше конкурсов, и на этот раз у нас конкурс с денежным призом. Один из вас выиграет 300 рублей. Для участия нужно подписаться на канал, поставить лайк, написать любой комментарий. В следующем видео вы узнаете победителя конкурса. Всем здорово, ребята, с вами как всегда Алексей Псих, и сейчас я хочу вам вновь показать замечательный чит на проект VimeWorld Дом Хак. Сейчас я вам покажу, как купить приватную версию данного чита. Нужно для начала зайти на сайт по ссылочке в описании domhack.ru и нажать скачать лаунчер здесь справа сверху. Скачиваем лаунчер, у нас открывается архив с читом. Распаковываем его на рабочий стол и закрываем этот архив. Возвращаемся на сайт, открываем чит. Все, чит у нас открылся, и мы копируем вот этот ID. Все делайте, пожалуйста, по инструкции, чтобы не было потом претензий, что у вас ничего не получилось. Выбираем, в общем, чит. Я хочу, например, на 3 месяца випочку взять. И оплачиваем. Сейчас я оплачу и продолжим. Вот я оплатил чит, и теперь можно, в принципе, выключать сайт, заходить в инжектор и нажимать на чит, который мы купили. И если мы оплатили и оплата успешно прошла, у нас обновится статус активирован. Все, статус активирован, можно заходить уже на VimeWorld. Итак, я уже зашел на VimeWorld, сейчас открыл инжектор снова и нажимаем кнопочку Inject. Найден процесс GVM, ставим читы. Окей, и в общем все таблички нажимаем ОК. Окей, еще одна. И сейчас будет еще одна, нажимаем ОК. Все, чит у нас по сути уже заинжектился. Давайте я сейчас зайду, поиграю в дуэльки, покажу вам работоспособность этого чита. Вот, кстати, все функции здесь тоже прописаны. If Peter Piper pecked them, I bet you Remy ducked them. I told you not to touch them, it's not up for discussion. All my clothes is custom, straight from France. My hands like Mayweather's. All my friends ate and better. I get her.